Родина его Индонезия, потом пришел в Индию, Китай, Японию, и был еще батик тоже свой в Африке. Поэтому эти страны меня заинтересовали, как бы изначально изучая саму традицию батика. И поэтому эти циклы так возникли. И тоже я в них работаю много лет, и очень много работ, здесь уже по несколько работ из этих серий. Дорогие друзья, уважаемые гости, мы искренне рады нашей новой встрече в Музее современного этноискусства. Елабужский государственный музей-заповедник приветствует вас на церемонии открытия персональной выставки члена Союза художников России, заслуженного работника культуры Российской Федерации Татьяны Чегоровой, город Пенза. И настоящая выставка носит поэтическое название «Ветер странствий». Большое мастерство, высочайший профессионализм. И я очень желаю, чтобы вот та стезя, за которую ты взялась когда-то давно, продолжалась долгие годы, чтобы творческие родники творчества никогда не иссякали, и чтобы получала вместе вот с нами, со всеми, от наших восторгов, получала много-много энергии, теплой, доброй, светлой. Это каждый раз, когда мы здесь открываем персональные выставки, звучит из уст наших художников, наших, ну, так называемых именинников. Огромные слова благодарности Рустаму Нургалеевичу Миханову, нашему президенту Республики Татарстан, который подарил нам возможность делать персональные выставки современным художникам вот в этом здании. Сегодня выставка, мне кажется, очень гармонично продолжает все наши мартовские мероприятия, и 8 марта, и праздник Навруз, и вот продолжает то настроение, которое нам дают эти праздники. И, Татьяна Геннадьевна, очень хочется вас поблагодарить за ваше светлые ощущения мира. Мы, конечно же, вам желаем новых и новых творческих успехов и всегда будем рады вас видеть в Елабуге. Находясь среди вот этих вот прекрасных вещей, понимаешь, что наша Родина, наша Россия, она богата уникальными людьми, которые могут творить. И то, что мы живем, то, что вы живете с нами, рядом с нами, и вы делаете нашу жизнь краше, светлее, добрее, огромное вам спасибо за это. Хотела бы поздравить Татьяну с таким огромным событием в жизни художника, с персональной выставкой. И название выставки «Ветер странствий» полностью оправдывает себя, потому что работы очень разные по цвету, по колориту, по пластике, по ритмам, по темам, но они все объединены вот этим жаждой путешествий, жаждой каких-то новых впечатлений. И пусть ветер будет добрым, счастливым, творческим, вдохновенным. Очень люблю вас всех, и я очень рад буду приезжать к вам, как только позовете, потому что мне очень у вас нравится. Ну, такое не может не нравиться, когда тебя берут и носят просто на руках. Ну, и мне кажется, для каждого художника это просто восхищение. Поэтому большое всем спасибо, что вы пришли, поддержали меня в этот день, и что мне, конечно, хотелось поделиться с вами своим искусством.